Пережарилась? Вкусняшка. Что, съедобно? Угу. Я уже кушаю. Милан, будешь? Давай ты попробуй это. Это остывшее. Очень вкусные. Будешь? Корочка прям твердая. Ты можешь сейчас еще поджарить. Надкусил, поел, еще чуть-чуть можно вот так вот поджарить. В принципе, мне не надо жарить, и так вкусно получилось. Там только этот уголь. А то сейчас съешь с углем. Так. Есть? Все. Надо было так сразу. Я сейчас буду еще маршмеллоу жарить. Заготовлю так и буду кушать. Нет. Другую палку надо. О, нашел. Просто нарезать. То есть вообще пофигу, разваривается она, не разваривается. Все равно будет вот как один маршмеллоу кушать можно будет. Это все не страсть. А тут очень много Милан еще. Ну, я хочу кушать. Хорошо. Полпачки оставить. Ладно. Для меня прям местечко. Это что есть? О, фигня какая летает, да? Мощная. Ты пробовал? Тихоря забрал сосиску, пока все чем-то заняты были. Ты пробовал, нет? Такую, да. Прожарку Оли, да, пробовала, прожарку Эдвина нет. Попробуй. Все нормально? На природе на огне намного круче получается, чем на плите. Офигенно. Там есть еще 3 сосиски. Ого, это бревно, подожди.
Не, давай зафоткаешься. Не, здесь идем с огнем. Крутое бревно такое. Как вешал тут в натуре. Ну. Стоп. Раз. Сейчас. Да, у нас там есть своя, вон она торчит. А, у меня же есть эти маршмеллоу. Там уже вон закат, видите? Вот, пап, смотри. Чуть-чуть еще и солнце зайдет за горизонт, да, Точнее, за гору. Потому что горизонт он ниже. И уже стемнеет здесь. Кстати, вот, Пожарил? да, я их, как сказать, поставил сушиться, чтобы они не плавились. Вот готово. Он Сейчас лучше крышу вот так. прям. Очень вкусные. И мне нравится, когда вот эта черненькая штучка есть. Она такой, как вам сказать, кислую. Блин, я не знаю, как это передать. Вот есть вкус горький и одновременно здесь есть сахар. Сладость. Сахар плюс ну, вот это, короче, вы поняли. Короче, очень кислая получается штука. Микс. Да. Тем временем я настраиваю дом. Короче, попробуйте, узнаете. Попробуешь, дядя Гош? Неплохо, попробуешь? Я настраиваю. Тут праздник был. Тут жена и муж сидел. Мы хотим это сделать. Я хочу делать очень. Очень странно. Смотри, пап. Очень странную ракушку нашел. Сегодня, Милан, мне дядя сказал, чтобы это не трогали. Это костяная, не ракушки. Нет, это ракушка. Да? По-любому. Или камень какой-нибудь. Но все равно прикольно. Покажи, Арина. Идем, кофточку одень. И сядь там, грейся. Давай кофточку одень. Прохладненько стоит. Все, солнце уже убежало. И сейчас тут уже начнет темнеть. Так что на этом, наверное, сегодня все. Сейчас мы здесь еще посидим.
поотдыхаем. Костерчик вот тут. О, хорошо так. Тепло сзади так греет. Здесь очень много дров. Очень классно здесь находиться. Как будто по-настоящему заброшенный остров. Прям 100%. У нас были последние сосиски, больше нет. Одни маршмеллоу остались. Да? Прям выживаем. Прям на краю. Там смотри. Четкий топор. О, краб! Краб? Не зря. Ах! Лишний маленький, да. Но острый. Давай, готов? Нет, скажи, подожди, скажи, я... Вот его лицо, вот. Скажи, я Гор Багдасарян, я буду укушен крабом. Давай, на камеру. Шашлычок сделаем? Да я угораю. Надо его в море бросить, да? И в море, где было, там брось, потому что он отсюда вот я поднял камеру. Зачем? Вот нашел мясо. Чуть-чуть. Эдвин копошился палкой и нашел краба. Я знаешь, что понимаю, как краб? Короче, где много мух, там краб. И вот он здесь был. Ой, видишь, много мух? А если это может быть краб? Или он придавливает? Маленький, очень маленький. Привет. На пальчик. Вот он. Че, убежал? Прям маленький. Под камнями, короче, много, да? Они, знаешь, как будто только родились. Во-во, бежит. Не снимай, простынешь. Я чуть-чуть побуду. Супер веревка. Мама, где ты нашла? Эдвин, Мам, что делаешь? Смотри.